Так, ну что, решаем проблему стука. Сейчас попробую подтянуть, что с этого выйдет. Так, 27 не подходит. 24. Чик-чик-чик. Есть, пробуем подтянуть. Ну, стука вроде нету. Чуть-чуть подтянул. Уже хорошо. Перетягивать тут тоже нельзя, они конусные. Сейчас хоп. И затягиваем. Хоп. Так, все крутится. Еще чуть-чуть. Оп. Ну, как-то так.